В общем-то меня уже представили. Да. Значит, Тарас Василий меня зовут. Ну, в принципе, так же как и мой блог. Так, так, так и я в принципе именуюсь. А вот. Значит, как вести свой блог личный я начал в 2008 году. Вот. Ну, значит, я тогда не понимал, что вообще такое блог просто зашел и значит зарегистрировался, взял значит сообщение более-менее подходящее из новостей по моей тематике там что-то касалось образования и просто повесил на блоге. вот. ну и так висел этот блог где-то на полгода. вот. ну дел. значит первый раз я вошел в блог где-то летом, поэтому значит ну это был отпуск и я в общем-то забыл за него. Но потом потом значит я начал конечно работать с ним и понял что в принципе можно использовать его возможности для работы со студентами так? значит ну, не буду долго значит рассказывать значит но ну, части вот презентационно относятся к аналитическим статьям которые размещены на моем блоге о том как в принципе они возникали вот значит и Первое, с чего стоит начать аналитическую статью, это с идеи. Ну, идеи, идеи приходят нам разные, их очень много всегда, да? Вот. И это, в принципе, как любовь да, с первого взгляда. То есть, ну, нет, конечно, любовь с первого взгляда реже бывает, но... Идеи, значит, также захватывают наше, наше внимание, и мы думаем о них долго. Вот, и, в принципе решаем, что с ними делать. Вот. Ну и, значит, нужно, чтобы эти идеи были благородными, в принципе. Так? Значит, то есть должны быть какие-то внутренние критерии, которые бы позволили отобрать стоящую идею, от а не вот. Ну и, соответственно, ну, я тут представил три идеи. Вот. значит, значит, все зависит, конечно, от того, от, от того, насколько серьезно вы хотите писать статьи. То есть, если статьи касаются каких-то таких поверхностных тем, там, кухни или еще чего-то, то очень легко это сделать. Но если вы хотите что-то серьезное, вам придется и законы изучать, и значит, беседовать со специалистами в областях соответствующих. Ну, значит, поскольку я работаю в образовательной сфере, я постоянно сталкиваюсь с законами в образовательной сфере. Значит, с научными какими-то исследованиями и я, соответственно, все анализирую и по этому поводу дискутирую. Значит, соответственно, значит, есть важный такой этап стадии, это, значит, полевый этап я его обозначил, значит, ну, доследжения информационных жиров. Якщо приходить впевненість, що у вас все буде добре, що все добре в плані фундаменту вашої статті, можна приступати до її написання. Важливо, щоб стаття була така коротенька і щоб вона не дуже багато уваги на себе забирала того, хто її читає. Ще важливо, щоб вона значить, вирішила якусь конкретну проблему. Значить, ну, останнє, що я написав на блозі на своєму, це проблема, значить, що робити, коли значить, стипендія не призначена помилково. Ну, значить, коротенький такий значить, текст, і там просто подається інформація значить, для студента, якщо він значить, втратив стипендію, він може. Він може їх відновити через студентський комітет стипендіальний, вибачте, стипендіальний комітет. Ну і в принципі ще який я принцип значить, беру до уваги, це плідність. Тобто, значить, ідея повинна бути така, що її можна довго значить, розбирати. О, значить, Ну, тобто, значить, Ідея має орієнтуватися на широкий загал, наприклад, студенти. Значить, і проблема має бути глобальною. І тому значить, треба дивитися на цю проблему під різними кутами, дивитися, як вона реалізована, можливо, значить, іншими людьми, там, іншими країнами, і відповідно подавати цю інформацію, щоб людина могла. Орієнтуватися цій проблематиці. Ну і, значить, в принципі, ось основні публікації, які були найбільш популярними. Ну, я вам скажу так, звісно, мій блог він не містить багато відео, на жаль. От. Лише така суха інформація, але, ну, в принципі, якщо є проблеми якісь, то можна там щось знайти. О, значить, і, значить, оце перелік, перелік найбільш, значить, найбільш популярних статей за останній рік. За останній рік, так, на цьому я дякую за увагу. Можете коротенькі питання ставити.